просто фарс. Это просто уничтожение бизнеса, не более не менее. Для этого есть уже практически все доказательства. Мы немножко позже начнём их публиковать. А скажіть, о яких умовах вис отримуєте, тому що було засідання апеляція щодо бухгалтера, то в Краснолеманській, там захисники звертали увагу на неналежню умови отримання. на сьогоднішній момент, е дійсно бухгалтера И одного и второго удерживают, на них идет моральное, физическое давление, они спят на полу, насколько мне известно. А, работники а, структуры следователи приезжали и фактически как бы даже без адвоката устраивали эти вещи содержание. Ну, какие содержания в тюрьме? Как обычная тюрьма, ничего не больше. Там хорошего ничего нет. Еще до вас такого тиска не чинится. Тиск чинится, но как бы ничего страшного, мы потерпим. И за про ваше самопочтя как э, сейчас себя почувствает? Все хорошо, мы будем, мы готовы доказывать все, потому что все это, это все фарс даже последние слова, то есть то, что высказал прокурор относительно неплатежеспособности державного предприятия лиманка». это вообще абсурд и смешной, потому что на сегодняшний момент 2 миллиарда с лишним финансов с бюджета Украины берут государственные предприятия, а ГП Краснолиманка берет ноль. То есть ГП Краснолиманка полностью обеспечивается работой и финансами за счет ООО Краснолиманская, которая в 100% покрывает все их затраты. Поэтому говорить о том, что э, кто-то что-то довел, это абсурд. Пусть посмотрят просто-напросто все э, показатели и все бюджетные деньги, которые уходят. То есть мы получаем э, сегодня до момента начала этого кризиса и давления на бизнес Краснолиманская добывала больше, чем все угольные предприятия Украины. Больше, чем все угольные предприятия, которые получают 2 миллиарда дотаций и имеют 5 миллиардов задолженности в бюджет по НДСу. Это системный кризис, это не кризис краснолиманской или там, Кропочева. Там, это кризис системы, это налоговый которые надо с ней заниматься и понимать ее. А просто говорить о воздухе, о каких-то вещах, это все абсурд. То, что касается ну, некоторых там, нулевых ставок, даже не обсуждаемых. Налоговые проверки по всем предприятиям и так далее. Но сегодня идет системное давление на бизнес. Арестованы все предприятия, все счета, люди не получают забрасывание. И самое главное, я считаю, что это давление на медиа. То есть это самый основной момент, где на медиа непосредственно сегодня на телеканале заблокирован счет, на каком основании, и какое основание, каким образом телеканал может заниматься отмыванием денег, для меня вообще вопрос. Поэтому в том числе я считаю, что это давление на средства массовой информации. Э, подальше доля предприятий, которыми вы опекуете, если вы тримаете связок с работниками? Ну, к сожалению, у меня нет никакого связи с, с процветниками. Все то, что я на сегодняшний момент получил информацию, это вот мои адвокаты, которые немножко перегружены и постоянно ко мне приходят, то есть некоторые два раза в день, исходя из объема информации, которую мне надо получить. Я пытаюсь, учитывая, э, так как у меня появилось много времени заниматься не тем, чем мне свойственно, да, я пытаюсь вникнуть в ситуацию, что же, что же действительно и работали. Слава Богу, все руководители предприятий и на своих местах, я считаю, все профессионалы, каждый занимался своим делом и каждый может ответить на все вопросы, которые будут им поставлены следователям. Все вымыслы о каких-то злочинных группованиях и так далее, это полностью абсурд, выдумка, которая возникла за там, сутки перед моим задержанием для того, чтобы обеспечить некомфортные мне условия, они более-менее определенных лиц. Дякую. Спасибо.